26 березня в актовій залі Сумської обласної наукової бібліотеки імені Крупської за благословінням архієпископа сумського і актирської Євлогії в рамках благодійної акції до світлого дня світлівчинки відбувся вечір поезії ще раз про кохання. Відвідувачі почули вірші Лариси Пермінової, а також пісні написані на її вірші. Он отрекся от этого мира, дал обед и хранит чистоту. И подстроенное пение клира, свое сердце он отдал Христу. этом творческом вечере. Практически сидя здесь с вами редко бывает такая возможность посидеть на каком либо творческом вечере. Да? Но вот когда есть такая возможность, вот, то сидишь довольно-таки трепетно находишься на, так, на, на таких встречах. Почему? Потому что э -э, это очень схоже с исповедальной беседой. Не с самой исповедью как таковой, но именно с исповедальной беседой, где человек открывает свою душу, все свои переживания и старается поделиться ими с теми, кто пришел. Хотя пришли самые разные люди, и дотронуться до каждого, и найти что-то такие -то -то точки соприкосновения с каждым довольно-таки сложно. Но дай Боже, чтобы сегодняшний вечер был именно таким, где каждому из нас хотя бы что-то залегло в нашу душу. И помогло нам с вами задуматься немножечко о вечности, о красоте, о красоте Божьего мира, всего мира, в котором мы с вами находимся. И о том, что мы с вами можем самым разным языком обращаться к Богу, друг к другу прежде всего словами любви. Пусть это как раз самое одно из таких лучших времен, где мы стараемся не только о себе подумать, но еще и о тех, кто есть рядышком с нами. Тех, кто нуждается иногда в нашей помощи больше, чем мы можем себе даже подумать. И не всегда знаешь, чем я лично могу помочь тому, кто нуждается в моей помощи. Так вот наша вот такая встреча духовная еще служит и помощи тем детям, которые особо нуждаются в нашей Поддержки. Это онкобольные дети. Поэтому наше внимание к ним, то, что мы с вами делаем, когда вот так вместе собирая денежку, мы напрямую закупаем именно то, что необходимо в отделении, и уже от всех нас это дар для тех деток, это великое дело. Когда у деток появляется шанс. Шанс жить в этом.